Деньги и брак. Мы продолжаем проповедь сегодня. Откройте, пожалуйста, Притчи, 20 глава. Притчи, 20 глава. Мы будем читать 21 стих. Вы помните, о чем была проповедь? О чем мы продолжаем по воскресеньям проповедь? Деньги и брак. И не просто деньги и брак, а какие проблемы возникают в браке на почве денег. Мы прошли с вами 5 пунктов. Какие проблемы возникают в браке на почве денег. Кто мне скажет, какие они? Первое. Никто не помнит еще. Работа собирает супругу или супруга из дома. И проблема возникает, потому что не хватает сейчас любви, потому что жена или муж теперь прилеплены к работе вместе к жене и супруге. Вторая проблема. Нерациональная трата денег, когда женщина или мужчина говорит, что вот у соседки есть такая пальто, у меня должна быть, и давит на друг друга, и возникают конфликты на этой почве. Третье, когда приоритетов нет в браке. Это плохо. Это значит неправильный приоритет. Что? Когда интересы различные, приоритеты и ценности разные. Так, какие еще? Когда эгоизм в браке, проблема тоже возникает. Еще последнее, что мы смотрели. Когда какой-то из супруг любит праздную жизнь, погулять и так далее, тогда возникает проблема. Сегодня давайте откроем это Притчи, 21 глава, или 20 глава, 21 стих. Притчи, 20 глава, 21 стих. Мы говорим, какие проблемы возникают в браке на почве денег. И еще у вас не было их. Не будет. Потому что вы слушаете слова Божьи, вы читаете по Библии. Но те, которые уже женились до Бога, нужно опять читать, чтобы все знали. Здесь Библия говорит нам, наследство поспешно захваченное, пускай закроют там двери, пожалуйста, я прошу. Группа порядка, закройте там дверь. Наследство поспешно захваченное вначале не благословится впоследствии. Богатство или наследство поспешно захваченное не приобретено, но захвачено вначале. Любое богатство, любое или даже наследство, которое человек не приобрел, но захватил, или через хитрость, или хитростью, или через какие-то махинации, он вначале, может быть, да, человек процветающий, человек богатый, состоятельный, но написано, впоследствии, что будет? Не благословляется впоследствии. Одна из проблем, которая возникает в семье на почве денег, возникает из-за нездорового желания какой-то из сторон, либо от мужа или жены, так, обогатиться быстро. Это желание быстрого обогащения. И это, в конце концов, всегда приводит любую семью к краху, катастрофу и к разрушению. Что я имею в виду? Когда нет дисциплины у жены или у мужа, и человек живет и питается надеждой как-то быстро где-то приобрести богатство, быстро где-то что-то выиграть. Может быть, вначале это действительно будет богатство. Написано, но богатство поспешно захвачено. Это вначале, может быть, она и богатство. Вначале, может быть, она и наследство. Но впоследствии не благословляется, в конце концов. То есть, если есть у кого-то из супруг желание обогащаться, быстро обогащаться, именно, везде такие есть люди. Из-за этого, это желание толкает людей на неправильные поступки. Что они делают? Желание быстрого обогащения толкает кого-то из супруг на игра в картах, на карты. А начинает играть в карты на деньги.
Почему они это делают? Потому что они думают, я тут там что-то выиграю. Может быть, действительно, вначале выигрывают. И действительно получается. А потом впоследствии не благословляется. И скажи мне, кто будет страдать? Семья. Это жена будет мучиться. Это дети будут мучиться. Потому что его нездоровое желание обогатиться, он потом теряет. Кто-нибудь знает, кто любит карту играть? Это правда, то, что я говорю. Желание, нездоровое желание обогатиться, может быть, вначале и дает что-то, но впоследствии не благословляется поспешное захваченное богатство. Поспешное захваченное богатство – это желание есть в сердце человека. Она может быть в виде, ну, есть современные карты сейчас, называется казино. Есть некоторые люди, и почему люди идут играть на казино? Потому что они хотят захватить, они хотят выиграть что-то. Больше денег выиграть. Вот это не желание, не здоровое желание, но быстро обогатиться, быстро какое-то незаработанное средство, но приобрести, в конце концов, не благословляется тем, что это человек, который в казино раньше выигрывал, начнет потом проигрывать. И терять все. Вы в курсе, о чем я говорю? Вот, такие ситуации, что они создают семьи? Они создают проблемы. Почему эти проблемы? На почве денег. Хочу деньги, хочу зарабатывать. Он не хочет зарабатывать, а приобрести. Видите разницу, что я говорю? Когда первое, что мы говорили, это те, которые хотят зарабатывать и уходят из дома, работают с утра до вечера. А тут не то, что он хочет зарабатывать, а он хочет просто приобрести, он хочет просто захватить, где-то получить. Слушайте еще раз. Я это говорил когда-то, но я хочу повторить вам, что человек, или даже есть некоторые люди, которые любят играть в лотереи какие-то. Ну, лотереи, как еще называется? Лотереи, да? Вот. Они лото Украины или лото, что-то такое говорят. И лотереи разные есть. Почему люди играют в лотереи? Кроссворды всякие. Потому что они хотят как-то не зарабатыванные деньги получить. Незаработанные деньги получить. Ты можешь получить, но впоследствии оно не благословляется. Слушайте меня. Человек, который приобрел или получил лотерею, даже если он получил, допустим, $1 миллион, я вам сказал, что я уже говорил, я хочу вам сказать, человек, который богат, стал богатым, впоследствии лотереи, впоследствии что-то приобретенное, но не заработанное, на самом деле не есть богатый человек. Он не есть успешный человек. Любой человек, кто приобрел богатство не собственным трудом, он не богатый, он не успешный. Почему? Потому что он не приобрел эти деньги. И статистика показывает в Америке, что 80% людей, которые выигрывали, вы знаете, есть такой 100 миллионов лотерей в Америке, которые каждый год выигрывают. Большинство людей, которые выигрывали по 100 миллионов в Америке, 10 лет спустя они оказались в такое же положение, откуда они начали до выигрывания лотереи. Вы можете себе представить, 100 миллионов это сумасшедшие деньги. Можно не работать всю жизнь и просто кушать и жить. Ты будешь жить хорошо. Но все равно 100 миллионов и через 10 лет у них не только нет эти 100 миллионов, они превратились обратно, откуда они начались. До выигрыша получается. Почему? Потому что приобретенное или захваченное богатство вначале, впоследствии, оно не благословляется. Если ты не зарабатывал эти деньги, я вам покажу почему. Почему захваченное быстрое богатство, оно не есть успех. Оно не есть богатство на самом деле. Потому что человек, который выиграл лотерею, или который выиграл казино, или карту,
Он имеет деньги, но он не имеет навыки. Он не заработал эти деньги. Есть разница между успешным человеком и богатым человеком. Если ты успешный, значит, ты сам заработал свое богатство. Ты знаешь, как ты добил это богатство. Ты добился этого богатства. Ты знаешь, что тебя привело к этому богатству. Ты знаешь, как, если вдруг это богатство исчезнет, ты знаешь, как еще раз подняться по той же лестнице. Но люди, которые выиграли или выигрывают, или ждут какое-то приобретенное или захваченное богатство, они не знают лестницы. Они просто оказались там. И такие, это не есть истинный успех. Это не есть истинное достижение. В конце концов, такой человек теряет все. Вот, и когда если вы есть муж или жена, я хочу вам сказать, не ищите, не сейте свою жизнь в поисках какой-то счастливый очка, или, как мы говорим, счастливый палочку, или как мы... волшебную палочку. Не ищите, не посвятите свою жизнь искать волшебную палочку. Это может принести в начале какое-то богатство или наследство. Но впоследствии человек теряет все. Не благословляется. А потом кто будет мучиться? Жена, дети. Мы должны больше надеяться на Бога и искать заработать. Пускай Он даст нам возможность заработать. Пускай Он даст нам возможность приобрести сами. Но не просто захватить где-то. Вот это есть. Это даже в лучшем случае люди получают что-то. Но в большинстве случаев, когда у кого-то есть супруги в семье, есть желание вот такое приобрести, обогатиться внезапно. В большинстве случаев они вообще ничего не зарабатывают. Они теряют то, что даже было до того. Когда они играют на карте, казино, лото какой-то, или лотерей, они даже выносят из дома того, что даже было до того. Это что приводит к такому явлению нездоровое, желание богатиться, быстро обогатиться. Доверься Богу, что по твоим трудам, по твоему старанию Бог тебе поможет, даст тебе хорошую работу, даст тебе хорошую сделку, и ты сможешь заработать. Но если ты просто ищешь что-то без труда, без ничего, просто чтобы само по себе пришло, у тебя будут проблемы минимальные в семье. Я знаю, что прямо здесь, в этом зале, есть люди, которые могут подтвердить то, что я говорю. Когда вы, или ваш муж, или ваша жена занимались какими-то быстрыми делами и хорошо жили 2 года назад, 3 года назад, 5 лет назад, но теперь куда-то все это исчезло. Легкие деньги легко уходят. Деньги, которые человек не приобрел своим трудом, не заработал. Вы знаете, эти деньги имеют крылья. Они летают. Да, они исчезают куда-то. Поэтому, братья и сестры, когда мы женились, или когда ты выходишь замуж, как семья, просто договоритесь между собой. Мы будем работать, мы будем искать лицо Божье, мы будем стараться. А если Бог даст нам судьбу, да, но мы не будем носить это в себе, что вот я выиграю, что это становится уже проблема. И от этого будет страдать вся семья потом. Вот еще одна причина, еще одна проблема, которая возникает на почве денег дома. Кто знаком с чем то, что я говорю? Кто знает это по личному опыту, или по опыту семейного, или родственников? Серьезно, я говорю вам, это реальность. Легкие деньги легко уходят. Но если ты заработал, Бог строит ограду. Конечно, есть люди, которые зарабатывают, тоже теряют по разным причинам. Но я говорю о верующих теперь. Я говорю о тех, которые знают Бога, которые заработали в Боге. Если в миру, конечно, там миллион проклятий есть. Заработал, не заработал. Но в этом случае проблема бывает в семьях.
когда человек ищет легкие деньги, казино, карты и так далее. Братья и сестры, вот почему мы, христиане, мы играем в эти карты за деньги. Мы можем играть на карты, как спорт, как это. Но мы не играем в карту, как на деньги. Мы не одержимы этими. Мы не зависимы от карты. И мы не зависимы также от казино. Вы знаете, карта и казино, вы знаете, это то же самое, как наркомания. Это то же самое, как зависимость наркотиков. То же самое, это как раковая болезнь. Она углубляется и еще ухудшается. Когда нету свободы, люди могут погрязть в это. Не дай Бог, чтобы кто-то из нас попал туда. А если у вас родственники, кто-то попал в такой, молитесь за них. Просто молитесь за них. Приходите в церковь, приглашайте к Богу, и Господь может делать чудо. А если у вас родственники, кто-то попал в такой, молитесь за них. Просто молитесь за них. Приходите в церковь, приглашайте к Богу, и Господь может делать чудо. Я знаю людей, которые Бог освободил. Кого Бог освободил от карты, от казино или такие вещи. Как мы называем их вообще, эти вещи? Азартные игры. Кого Бог освободил? Я вижу руки, да. Конечно, люди есть такие, которые Бог освободил. Короче, это такая следующая проблема. Когда кто-то любит, не только посредством азартные игры, люди любят быстрое богатство. Да, то есть быстрое, именно поспешное богатство. Когда, какими способами еще, кто знает, люди любят афера, раньше выхватить то, что могло быть достичь, прийти тебе потом. Афера, рэкет, воровство. То есть это все есть способы быстрого, нездорового, быстрого обогащения, которые последствия, Библия говорит, не благословляются. Вы не представляете, я знаю людей, которые приходят ко мне в офис, молитесь. Почему? Муж проиграл свои деньги и поставил квартиру. Еще даже не самое страшное. Люди приходят ко мне. О, Боже мой. Даже страшно сказать. Проиграл свою квартиру, все свои деньги. Проиграл свою, или проиграл, это слово. Именно казино, проиграл называется. Вот. Проиграл свои деньги, проиграл свои золото и взял золото жены, проиграл все, взял сертификат на свою квартиру и положил на карту. Проиграл квартиру. Но это даже еще не самое страшное. Пошел к маме, взял доверенность на квартиру, переписал на него незаконно, то есть хитростью от мамы, получил доверенность на квартиру, проиграл квартиру мама. Мама в 70 год на улице приходит, а он исчезает. У меня такое случай не одно, не два. Даже матери на улице это самое выгнали. Потому что нездоровое. Ни семьи не стало. Ни жены не стало. Ни детей не стало. Даже родная мать стала бомжей. Это потому что он хотел быстро обогатиться захваченное богатство. То есть, получить незаработано, незаслуженно. Вот к чему это приводит. Откройте еще одно местописание. 28 глава притчи. 28 глава. 28 глава притчи. 20-22 стихи. 20-22 стихи. Верный человек богат благословениями. Верный человек. Что такое верный человек? Человек, который не обманывает себя, что я где-то захвачу богатство, где-то получу, он верный. Он знает, что я заработаю своими трудами. Я сам буду работать. Я постараюсь. Он верный. Показывает верность самому себе. Показывает верность на своей работе. Показывает верность своей жене или своему мужу. Вот такой человек написано, он богат благословениями.
Слушай, очень часто люди в миру пренебрегают верных людей. Люди думают, что верные люди это слабые люди. Честный человек это слабый человек. Кто он такой? Он слабый. Вы ходите в церковь, вы не курите, вы не пьете, потому что вы слабые. Попробуй самому не пить, не курить. Тогда мы увидим, кто слабый и кто сильный. Жить честно – это не участь слабых людей. Жить честно и быть верным – это только порядочные, сильные духом люди могут вот так жить. И, конечно, на первом плане, первый взгляд, как будто, ты работаешь верный, куда тебя везет твоя верность? Никуда. Но последствия, если ты живешь с Богом, написано, верный человек, богат благословениями. Бог позаботится об этом. Он позаботится. Какая бы ни была нужда, какая бы ни была нехватка в начале, это именно последствие будет благословение. Я начал в церковь, когда я работал на телевидении, я была трехкомнатная квартира, где служебная, и машина. Когда я начал церковь, я вынужден выехать в трехкомнатной квартиры, отдать машину и жить в общежитии. 4 человека в комнате. Не было ничего предвидено. Но Бог любит верность. И когда ты верный, сейчас я уже не живу в общежитии. Я не остался там. Если ты будешь верный, Бог тоже будет верный. Бог позаботится, чтобы твоя верность была вознаграждена. Потому что написано, верный человек, богат благословениями. По разными путями, разными способами Бог позаботится. И в семье будет благословение. Особенно если ты верный в семейном плане. Если ты верный жене, если ты верный мужу, Бог благословит в тебя. Некоторые люди думают, что какими-то быстрыми путями они могут заработать. И при этом делают неверные, то есть живут нечестной жизнью. Наоборот, только верность приносит благословение. Верный человек богат благословениями. А кто спешит разбогатеть, тот не останется ненаказанным. Тот, кто спешит разбогатеть, вот так те, которые мы говорили вначале, вот эти, которые спешат разбогатеть, не останутся ненаказанными. Просто не останутся ненаказанными. Закон. Никуда не денется, короче. Не останется все. Каким-то образом ты получишь наказание. Если ты спешишь, то есть нету верности, нету терпения, нету благодати, нету. Ты просто твое одно. Плеваешь на семью, плеваешь на это самое, и спешишь к богатству. Не останется наказание. Но беда в том, что когда такие люди получают свои наказания, вместе с ними мучаются жены, дети, мужья и так далее. Родные, мать, отцы. То есть это одна из проблем, которые возникают в семье, когда человек очень просто спешит разбогатеть. 22 стих говорит, спешит богатству завистливый человек и не думает, что нищета постигнет его. Видите как? Спешит к богатству завистливый человек. Он еще завистливый. Он еще не стал независимым. Он еще и учится, короче, он ученик. А спешит. Почему я хуже? Чем я хуже, чем того? Спешит. Он еще, ученик, пацаны, как вы говорите, пацаны. Еще не пацаны, или что? Еще ничего не знаю в жизни. Уже спешит. Я помню, у меня муж, у меня водитель, который сейчас водит меня. Он был бизнесменом в миру. Он говорит, 22 года он уже имел
не только собственный автомобиль, он уже свой собственного водителя имеет. 22 года, после армии сразу. Уже все раскатается по городу. Но как это интересно, сейчас он говорит, как это я мог жить без этих всех истин, которые я теперь познаю в церкви? Это после того, как все уже пролетало, конечно. Теперь он мне помогает водителем работать. И говорит, я больше счастлив, работая водителем, чем когда я сам раскатался с моим водителем по городу. Он говорит, что я даже не... 1% того, то, что я сейчас познаю у Бога и у пастора, даже не знал тогда. Потому что он еще, как там написано, завистливый. Человек еще ученик по жизни. Человек еще не приобрел навыки жизни. А он уже, кем-то крутить может стать. Кем-то он нужно быть. Как все. Завистливый человек не имеет права. Пока он еще даже не имеет жизни, не обадимый познание жизни. Ему не надо никакому богатству спешить. Ему надо пока успокоиться и приобрести качество жизни, приобрести навыки жизни. А потом своевременно Бог и доведет тебя до богатства. Но если ты будешь спешить вместо навыки, перепрыгнешь это, чтобы достичь богатства, конечно, ты достигнешь. Но в начале наследство, которое ты должен был получить в конце жизни. Если получаешь наследство, это получается, быстро, схваченное получается. В начале. Вроде бы есть. А последствия уже не благословены. Не благословляется. Вы знаете, где-то 3 года назад, 5 лет тому назад, я приехал сюда, я смотрел по городу, мне просто стало смешно. И у меня была борьба большая. Потому что 5 лет тому назад я жил, с тех пор, как я стал верующим. Я стараюсь жить христианно чисто. И я знал людей, которые вместе со мной учились. Студенты, африканцы и другие иностранцы. Они делали бизнес, когда еще была спекуляция, называлась это. Они возили джинсы, возили все. И все хорошо жили, хорошо. Это я уже смирился с этим. А потом получилась свобода, да? Теперь все могут торговать, все могут сделать бизнес. А я даже ручку не продавал, ничего никогда не... Я просто говорю, если это незаконно, если закон, мы знаем, что в свободной стране это нормально, это не спекуляция, это бизнес. Но тут говорили, что спекуляция, что поделать? Я как верующий говорю, нет, не буду нарушить закон. Я жил хуже всех. А потом свобода пришла. Я закончил университет. Я думал, Господь, я получил хорошую работу. Слава тебе, Господь. Я думал, я вообще уеду домой, буду зарабатывать. У меня было приглашение в союз журналистов Швейцарии работать. Но я не мог поехать, потому что Бог мне сказал, ты будешь здесь миссионером. Хорошо, миссионером. Теперь я живу в общежитии. И в это время как раз развелось какая-то волна молодежь. 20-летний, 18-летний, 21, 22, 25, 24. BMW, Mercedes, какие-то иномарки. И все катались по городу. Вы помните, 5 лет тому назад все ракетиры такие, бритые голове, куцкие, кожаные. Все ходили вот так. И тогда у меня были какие-то вопросы. Я говорю, Бог. Ты Бог, где ты? Я уже 10-й год. Никого не обманывал. Никого не лгу, никому не лгу, ничего не... Живу так, как ты хочешь. А эти ребята, откуда-то они появились? Вообще их не было видно. И они наслаждаются всяким медом и молоком земли. Такое впечатление по-человечески. Это не по-библейски, то, что я говорю сейчас. Человечески, ты не можешь скрыть, что это было, Я был верующим, но с другой стороны, такие мысли посещали меня. Но я утешал себя всякий раз, когда я читал Библию. Библия, не завидуй богатого, или злого, или несчастливого, когда он обогащается. Не завидуй его. Я говорю, хорошо. А мне так что? Я говорю, ладно, Бог, я-то знал, что ты прав все равно. Ладно, не буду завидовать, что поделаешь.
Буду жить, как ты говоришь. Смиряюсь, короче, смиряюсь. 5 лет спустя. Эти все ребята куда-то они поисчезали. Кто-то мне сказал, что 200 тысяч человек сидит в украинских тюрьмах. Все поколения, которые раскатались по городу, половина из них сидят теперь. А кого-то вообще убили. Наверное, больше половины вообще убили. И кто-то мне сказал, что пастор, остальные они здесь в церкви. Либо здесь, либо в таких подобных церквях. Уже поняли. А в это время люди, которые ставили вещи в свое время, правильно. Я тогда вроде бы говорил, что но если ты ставишь приоритеты жизни, Божьи законы, ты постепенно, конечно, ты не все, как они, все, раз, все стало, постепенно. Но Бог докажет свою верность. Написано, верный человек богат благословениями. Последствия, ты будешь богат благословениями. Аминь. О, Боже мой, я хотел сегодня 3 пункта пройти. Я еще на дом. Еще свадьба предстоит. Получается, не получится. К сожалению. Так хотел много сказать. Но Бог сегодня дал нам прорыв. Освобождение кому-то. Это тоже хорошо. Будем слушать слово в следующий раз. Но давайте прочитаем этот 22 стих. Вот почему нам надо больше зал. Почему я должен спешить закончить? Потому что второе служение вот сейчас начнется. А я должен быстро проверить во второе служение, потому что я должен ехать, видите. И 22 стих. Спешит к богатству завистливый человек и не думает, что нищета постигнет его. Всякий раз, когда завистливый человек спешит к богатству. Вы знаете, что такое завистливый человек? Человек, который еще не стал самостоятельным в жизни. Человек, который еще ничего не достиг. Человек, который еще учится. Короче, пасана, как вы говорите, пасана или пасана? Пасан, да. И еще ничего не достиг в жизни, а он спешит к богатству. Написано, что рано или поздно, кто бы он ни был, его постигнет нищета. Поэтому нам надо сначала приобрести навыки жизни. Надо сначала приобрести навыки Слова Божьего. Надо сначала познать Бога, а потом работать своим трудом, быть искренним, честным, верным. И мы увидим, что Бог покажет свою верность нам. Аминь. Вы помните, проблема, которая возникает в семьях, иногда это из-за того, что нездоровое желание у кого-то из супруг разбогатиться. И они всегда приходят к нищете.